Надо подождать. Так, 20. Давайте забираем его. Иди сюда. Иди сюда. Ну, пушечка, ну работай, родименькая, а. Ну что с ней не так, ребята? Выскочил один, выскочил. Он сейчас курей поест моих. Иди сюда. Ох, отлично. Ах, убили опять. Да что ты будешь делать, а? Так, и пошли каменный порт сдаем тогда. Каменный порт что стоит? 17? Почему так мало, а? Ты посмотри, вообще что-то мало, мне кажется. Стоит все это. Так, ладно, 246 монет всего лишь, ребят. Это очень мало. Так, у меня вот тут еще нужно собрать. У меня вот тут много порта. Нужно собрать как-то. Ой-ой-ой, так. И сюда вот же. И сюда мне нужно собирателя. Потому что они меня убьют! Ой-ой-ой, ну что ж ты будешь делать? Смотрите, что произошло. Они меня выбили из сил, ребята. Ох, они меня просто погубили этим. И я потерял весь портик свой. Ах, как же жалко. Пойдем, может, у меня тут вот можно будет собрать. Да, свеклобиение давайте собираем тогда. Эх, как же жалко, ребятки, а. Что ж ты будешь делать? Так, перестаньте, слезунчики. Опять они все разбегаются. А мне страшно, если они сделают плорт, и кот съест 2 плорта, то он превратится в вара, ребята. Поэтому надо им тоже строить какой-то забор высокий, чтобы они не выскакивали. Так, иначе это очень опасно, Вон он, котик, видите, гуляет. А котику тоже нужно загончик отдельно строить. Так, что же делать? Давайте свеклобиение сюда, наверное. Ох, тут у меня, видите, плорт валяется. Вот сейчас бы котик подошел, сел этот плорт, и все, и превратился бы в вара. Так, ладно, давайте накормим эту нашу слизь. Сюда все накидаем, это свеклобиение, это пусть они едят. Так, розовый плорт. Что такое, что произошло? Так, достижение разблокировано, вкусно. Отлично, хорошо, ладно. Так, сейчас у меня тут насобирается все. Так, давай, собираем. Сейчас насобирается, и мы с вами... Так, котика, куда же котика деть? Мне бы вот это вот бумплортик вот этот собрать. Нет, мне сюда нужно, срочно сюда собирателя строить нужно, ребята. Сейчас вот тут собиратель у меня соберет, в общем, все. Давай, когда он активируется, а, ребятки? Как он долго так почему-то? Опять розовая слизь. Смотрите, она тоже голодная уже, а? У нее уже вид такой страшный какой-то. Смотрите, она недовольна, она голодная, ребята. Ее кормить надо. Правда, ее надо кормить. Так, ну ладно, мы сейчас, я думаю, накормим ее. Так, все, порт собрался, отлично, 23 штуки, ничего себе. Каменных порта, 23, ребятки. Так, и 24 простого розового порта. Так, ну давай. Срабатывает. Так, все, отлично. Я не знаю, что с моей пушкой, ребята. Так, ладно. Так, это что тут показывает? Это мне показывает... Ну, это просто показывает, получается, сколько у меня это есть. Сколько у меня заполнено, наверное, отсеки, да? Так, все, давайте сдаем тогда и покупаем... Ух, мне еще какое-то достижение дали, ребята. Так, давай сюда. Все, сейчас собирателя, бум слизи, сейчас собирателя сделаем. Так, а тут что? Тут ничего у нас. Так, ладно. Бум слизи, получается, нужен собиратель. Собиратель. Сюда, уди-ка, котик, уди-ка. Так, сборщик плорта, да, вот, за 500 покупаем сборщика, все, и пусть он собирает. Так, теперь что? Теперь мне нужно еще загоны строить, друзья. Давайте еще, наверное, загончик построим вот здесь. Так, да, загончик. Вот, и сюда надо стены высокие. Надо опять стены, ребята. Мне нечем кормить мою розовую слизь, ребятки. Так, ладно, сейчас собиратель соберет вот этот плорт весь. Мы с вами, что мы с вами? Мы с вами продадим и попробуем стену увеличить и кота туда засунем. И все, и мы сейчас будем неплохо с вами денег зарабатывать. Нам нужно огороды еще, правда, построить, огороды, потому что очень мало еды у нас. И у нас есть курятник, в принципе, у нас есть один огород. Так, нам бы улучшить как-то, может быть, огород улучшить еще как-нибудь можно будет, чтобы он давал больше. Так,
Разбрызгиватель. Да, вот разбрызгиватель двое ускоряет их рост. Вот это нам нужно будет, ребята. Так, давай, собиратель. Ну когда ты сработаешь, а? Смотрите, он не срабатывает почему-то. Что такое, а? Вот. Засосал, отлично. Так. Опять у меня пушка тормозит. Давай, пушечка. Так, отлично. Есть. Так, собрал. Бум-плорд, 7 штук. Давайте еще бум-слизи вырастим, я думаю. Так, вот один есть. Давай, на, ешь. Вот, отлично. Пойдемте бум-слиз сейчас сюда засунем сразу. Чтобы у нас штук 10 где-то было бум-слиз. Интересно, ребята, а что любит бум-слиз, а? Пишите в комментариях, что у нее, какая у нее любимая еда. Давай, ешь. О, отлично, еще один есть. Так, ребятки, пошли. Вот, допустим, вот этот, получается, каменная слизь, вот эта большая, она любит свеклобиение вот это. И дает сразу много, получается, плорта дает много. 4 штуки. 2 каменных плорта она дает и 2 розовых, ребята. А что, интересно, бум-слизь, какой у нее любимый у нее этот фрукт, или, допустим, уж курей они любят. Так, у меня уже их много, ребят, наверное, хватит, я думаю. Ладно, все, пойдем продавать бум-плорт. Так, продаем розовый плорт. Ой, у меня не так много денег, 360 всего лишь. Так, 360. Ну, может, мне хватит на высокие стены? Как вы думаете? Высокие стены 350 стоят. Да, точно. Отлично. И давайте сюда кота засовываем. Давай, котик, иди сюда. Вот, отлично. Котика сюда. Он уже хочет кушать. Мне нужно отправляться, ребятки, искать еды. Нужно еду отыскивать. Так, а еда у меня вот здесь, она уже выросла. Хорошо, что у меня рядом есть дикие вот эти поля, где у меня вырастают морковка и этот фрунат. Хорошо, что у меня так есть. Так, ладно, давайте собираем лорд. Ух, и ящик уже какой-то взялся откуда-то. Ну-ка, иди сюда, ящичек. Ну, ливни. Вот. Давай, разбивайся. Посмотри, не хочет разбиваться, друзья. Ящик. Опять у меня что-то с пушкой с моей происходит. Я не знаю, что, ребята. Во, отлично. Так, давай. Ай-яй-яй, они сейчас съедят весь этот фрукт. Так, и курицу съели. Ну что ты будешь делать, а? За ними не успеешь, надо подальше отходить. Ой-ой-ой, а. Что такое? Что за слизь? А, все ест подряд. Сразу все съедает. Так, давайте еще вот тут фрунат соберем. Я просто боюсь, ребят, если я не буду кормить, они могут в злых превратиться. А мне это не нужно вообще совершенно. Так, давай еще собираем. Ну, пушечка, работай, а, миленькая. Через раз вообще что-то работает, ребят. Я не знаю почему. Не знаю, я говорю, пишите в комментариях, что может с моей пушкой не то быть. Без понятия даже. Так, ладно, собрали морковку. Фруната не так много у нас. А вот еще фрунатик есть. Так, опять я эту розовую слизь понасобирал. Ну ладно, мы давайте сюда еще опустимся. Так, тут кто? Тут у нас опять розовая слизь кругом. Так, котик здоровый, да? Так, ну, хотя, смотрите, розовый плорт, он, наверное, не ест, потому что он из-за розового плорта. А вот если он каменный плорт съест, тогда он превратится, да, точно. А вот каменный плорт нельзя ему давать. Так, уйди. Уйди, котик, уйди. Как его? Каменный. Уйди, пожалуйста. Уходи. Ай-яй-яй, я выкинул слизь. Ну ладно, ничего страшного. Так, у меня уже 30 плорта. Все, друзья, так, что еще? Ну, пойдем покормим, потому что они хотят кушать уже, ребятки. Они хотят кушать. А кто хочет кушать? У меня котик вот тут хотел кушать вроде бы, да? Надо котику дать. Так, на, ешь. Отлично. Все, больше не будешь? Больше не будет, наверное, да? Ну ладно, пусть у него лежит на самом деле, чтобы он... Вдруг он еще проголодается. Так, пойдем бум-слизь кормить. Бум-слизь. Так, бумники, нате, ешьте. Так, едят, нет? Так, вроде едят, ребята, вроде едят. Так, ну сейчас мы накидаем сюда им побольше. Пусть они едят. И морковки им еще накидаем. Вот так, вот. Вот, нам нужно побольше слизи. Ой, побольше плорта, вернее, ребята. Так, тут у нас что, есть голодный кто-то? Есть? Нету? Нате, ешьте, ребятки. Ешьте. Так, вроде бы едят. Так. Отлично, сейчас у нас там соберет монеты этот собиратель.
Так, давайте плорт розовый сдадим весь. Так, сдаем. Отлично, сколько у меня их? 260 монет. Так, здесь что? Здесь у меня... Ух ты. А, он сразу 2 фрукта съел, смотрите, ничего себе. Так, может быть... А сколько полосатый плорт стоит? Давайте посмотрим, сколько полосатый плорт стоит у нас. 32, ух ты, неплохо тоже. Давайте полосатиков вырастим, ребятки. Давайте вот сюда это слизь это и полосатика вырастим. Пусть он ест. Вот, и у нас будет уже, получается, 3 полосатика. Давайте полосатиков сюда тоже отнесем. Так, полосатик, подожди. Так, кошечка. Так, ладно, отлично, у нас 3 кошечки уже, друзья. Давай, идем сюда. Вот, кошечка, еще одна. Кисочка наша. Так, 3 у нас уже котенка. Так, розовый плорт можем сдать. Так, у нас тут ничего нету, да? Покормить нечем их, ребята. Да, нам нужно курей выращивать, ребятки. Нужно курей выращивать. Так, тут что? Не собрался еще плорт? Так, 15 есть уже этого. И еще, надо еще насобирать. Так, ладно, давай пока заберем вот это все, что есть. И сдадим, нам денежки нужны. Ну, неплохо, мы уже с вами, у нас уже настоящая фирма, друзья, правда. Мы уже с вами вырабатываем деньги, зарабатываем. Неплохо так. Так, нам нужно еще собирателя монет куда-то поставить. Так, давайте продаем по 48. Вот сколько денег сразу у нас. Отлично, смотрите, 1116. Так. Я предлагаю, так, что еще? Нужно мне, наверное, может, какие-то улучшения. Хотя нет, наверное, пока не буду ничего здесь делать. Надо еще загоны строить, ребят. Надо поднимать стены. Нужно фосфорную слизь выращивать. Нужно что-то с курятником делать. Что у меня тут с курятником? Высокие стены, смотрите. Весенняя травка. Так, давайте курей надо выращивать, ребят. У меня совсем нету курей. Так, весенняя травка. Весенняя травка привлекает конопатых жучков. Так, и что? Так, курятник. Ага, ну это все понятно, нет. Так, витамайзер купает цыплят. Так, в виталочах. Давайте весеннюю травку сделаем. Вот так, да. И теперь нам нужно курей. Курей сюда, ребята, надо искать курей. Так, давайте отправляемся за курами. Тогда где-то надо курей найти. Сейчас найдем курей, принесем цыплят сюда. И все, я думаю, на этом. Так, что у нас тут? Ничего пока еще не произошло. Ночь наступает. Где цыпочки? Где наши цыпочки, ребята? Где-то у нас вот здесь. Давайте цыпопатку соберем. Ой, это такого. Да, это цыпопатка, точно. Вот их сколько здесь. Собираем. Давай. Ох, отлично. Вот, отлично. Вон еще. Еще давайте собираем. И сейчас курей взрослых где-нибудь попробуем найти, ребятки. Так, что? 4 цыпопатки, да? Да, бежим дальше. Воды, кстати, надо набрать, ребята, у меня воды уже нету. Так, тут что у нас? Так, у нас тут... Ох ты, плорта сколько много, а? Так, надо мне не допускать, чтобы это... Давайте воды наберем, ребята, быстро. Надо набрать воды, потому что там плорт, смотрю, разный раскидан. Чтобы вары не появились. Надо быстрее вот этот каменный плорт собирать. Давай. Каменный плорт, собирайся. Уйди, не пинай. Не бей меня. Пожалуйста, собирайся, плортик. Что такое? Что он не собирается? Так, вот еще каменный плорт. Да подождите, не деритесь, ну что же вы такие злые-то, а? Так, где у нас куры еще? Куры, вон наверху. Курица. Застряла. Так, давай, лети ко мне. У меня некуда ее. Так, розовый плорт выкидываем, курицу берем. Ох, отлично. Цыпопатку берем. Так, цыпопаточку взяли, курицу одну поймали. Так, вот еще цыпопатка. Еще цыпопатка упала, смотри. Давай, иди сюда. Надо наверх заскочить, ребятки. Там наверху много курей. Сейчас будем курей выращивать сами. Вот, курица еще. Давай. Собирайся, курица. Собирайся, вот, отлично. Курица есть, отлично. Так, собрали. Так, еще где? Давайте взлетим, посмотрим, что здесь возле гнезда. Ничего нету? Нет, вроде бы ничего нету больше. Так, ну все, давайте, кстати, еще, знаете что? Вот еще цыпопатки. Так, давай, цыпопаточка, залазь. Залазь, пожалуйста, родимая. Так, кура есть. Нам что нужно? Розовая слизь, да, тут могут сейчас вары появиться, ребята. Могут вары появиться. Ладно, давайте уходим отсюда. Все, бежим на ферму, в общем. Вот обязательно надо было меня ударить, да? Что за гаденыш такой? Так,
Ух ты, мне нужна еда. Давайте розовую слизь выбросим здесь, ребят, потому что я хочу вон фрунат собрать. Мне нужно фрунат. Потому что мне еды сейчас категорически не хватает. Мне нужно кормить свою эту слизь. Так, фрунат опять. И одну он слопал, а? Уже гаденыш такой. Так, ладно, бежим. Все, у меня места больше нету. Пока морковка тут прорастает, растет, пусть растет. Нам нужно бежать на ферму. Нужно смотреть на ферме. Ничего ли у нас тут не произошло? Никто, никого, никуда. Так, я не понял, а что, я высокие стены не построил, что ли? Или построил? Я же вроде строил высокие стены, ребята. Нет, почему-то не появились у меня высокие стены, непонятно. Так, ну ладно, давайте курей. Сюда, и цыпопатку сюда. Вот. Отлично. Так, все, пусть у нас курятник теперь растет. Ох, нам нужно высокие стены построить еще вот здесь, ребята. Чтобы у нас не выскочил. Так, у меня хватит на высокие стены? Нет, 350. Так. Ну у меня есть вот каменный плорт, который я могу сдать. Давайте сдадим каменный плорт. Давай. Отлично. Так, 426. Все, строим здесь высокие стены. И половину надо сюда перенести. Потому что они у нас, видите, вон уже друг на друге. Они могут выскочить и поедят всех моих курей потом, если они выскочат. Так, все, переносим сюда половину этих каменных чудиков. Так, давай сюда, вылазьте. Они, смотрите, сколько их тут много, а? Откуда они столько? Это я их столько сюда насувал, а? Ребята, я даже не знаю. Смотрите, сколько их просто тут больше, бешеное какое-то количество. Смотрите, они друг на друга залазят. Вот. Сколько, интересно, ребят, как вы думаете, сколько штук, какое количество слизи нужно в одной клетке держать, чтобы они не убегали и не выпрыгивали? Через стены надо еще, наверное, парочку отделить. Давай, ну пушка, опять пушка у меня плохо работает, ребята, не знаю почему. Давай, все, зацепился. Да хватит бить меня, у меня уже 10 осталось. Ох, надо подождать, ребятки. Надо подождать. Так, 20. Давайте забираем его. Иди сюда. Ну, пушечка, ну работай, родименькая, а. Ну что с ним не так, ребята? Выскочил один, он сейчас курей поест моих. Иди сюда. Ох, отлично. Ах, убили опять. Да что ты будешь делать, а? Ой-ой-ой. Хоть бы сейчас курей моих не поели, друзья, а? Утро у нас наступило. Давайте быстро бежим, сразу проверяем. Где он? Нет, вроде бы он не залез туда к курицам. Давай, иди сюда. Да что такое с моей пушкой, а? Ты посмотри, она просто плохо работает, ребята. Я не знаю, правда. Вот сейчас хорошо работает. Вот опять прекращается. Давай, иди сюда. Все, засовываем его сюда. Вот, отлично. Все. Теперь, я думаю, они у нас не вылезут. Ничего себе, здесь у нас уже курей повырастало. Ого. Так, отлично, ладно. Так, что у нас здесь, ребята? Так, с каменной, с бум-слизью с этой. У нас есть что-нибудь здесь? Да, у нас есть один. Давай, один забираем. И тут один. Так, и все, да? Нам нужно их кормить. А у меня тут что, ничего не вырос? А где мой? Что такое? Все, что ли? Прекратился рост? Ой-ой-ой, даже как так? Они на какое-то время, что ли, всего лишь даются? Ребята, я не понял. Мне нужно опять. Так, подождите, где у меня тут? Где я тогда нашел этот? Вот тут где-то, ребята, да? Вот тут, по-моему, свекобиение. Сейчас мы ее соберем и опять поставим выращивать. Давай, быстрее. Так, взлетаем. Вот она, да. Свекобиение, собираем ее. Давай. Ну, пушка, ну работай ты, а. Что ты будешь делать с ней, а? Не хочет работать, и все по-человечески. Так, ладно, давай собираем. Так, вот, собрали. Так, что тут еще? Вот еще морковочка собираем. Давай. Мне нужна еда. Давай, собираем. Ну. Давай, отлично. Так, и фрунат. Есть у меня куда? А у меня нету места, ребят. Ладно, побежали. В принципе, сейчас свекобиение еще раз посадим. Что такое? Почему оно такое-то? Ну-ка, давай. Садим. Вот, отлично. Отлично, свекобиение появилось у нас. Так, кого будем кормить свекобиением? Свекобиением надо вот этих кормить, потому что они много дают. Ребятки. Так, а морковкой будем слизь сейчас будем кормить.
Бум, слизь. Так, давайте, кушайте, бумики, кушайте, родименькие, давайте, ешьте. Сейчас закидаем сюда побольше. Вот, и они пусть соседают. Так, отлично, у нас теперь есть куры с вами, ребята. Полноценно вроде бы как. Ого, куда бум, слизь. Ой, бумплорд куда вылетел аж. Вот сюда, смотрите, от взрыва, видать, разлетается, друзья. Ой-ой-ой, так. Ладно, все, больше нам кормить-то некого, по-моему, особо. У нас больше ничего и нету. Так, ну все, наверное, я думаю, будем заканчивать, ребятки, на этом. У нас, в принципе, неплохая сегодня серия получилась. Мы с вами научились выращивать полноценно плорт, деньги. У нас, смотрите, сколько уже. Вот 11 плортов собралось. Так, тут еще давай. Отлично. Еще давай, иди сюда. Так, отлично, ребятки. Вот, смотрите, у нас сколько сейчас с вами, если сдадим это все, у нас столько с вами денег будет много. Так, ну-ка, пойдем, ладно, сдадим. Сразу посчитаем, сколько у нас получилось. Так, розовый плорт сдаем. Ну, он немного нам приносит. И бомплорт, который нам, смотрите, принесет вот почти 1000 монет. Ну, 840. Ну, мы теперь можем опять что-то построить, что-то улучшить. А, кстати, у нас вот здесь еще плорт с вами остался. Мы не собрали. Сейчас можем еще огороды, в принципе, посадить, чтобы выращивать. А, сейчас, знаете, что сделаю? Я сейчас сделаю вот такую штуку. Витамайзер куплю. Давайте купим витамайзер. Вот. Вот сейчас наши куры, наверное, будут быстро тут нести яйца, будут размножаться. И мы сможем кормить нашу слизь. Ах, вылетает. Смотрите, что делает, а? Смотрите, что делает. Надо его... Куда его засунуть? Надо было его в другой загон засунуть. Давай, соберем. Ну, пожалуйста, прикрепляйся. Вот. Отлично, вот сюда, вот здесь посвободней. В той клеточке тоже посвободнее. А здесь, видите, слишком их много. Ладно, еще одного давайте заберем. Так, пушка. Кстати, да, ребята, пишите, пожалуйста, пишите в комментариях, что с моей пушкой, что с ней не так. Она плохо стала засасывать вообще, она как-то то работает, не работает. Я не знаю, может быть, у меня мышка плохо начала работать, я без понятия. Но хотя никогда у меня проблем таких не было. Мышка, в принципе, не старая у меня, я не знаю. Ну все, ребятки, давайте на этом закончим. Вот так вот встанем на нашу ферму, будем смотреть со всех сторон. Я не знаю, нет, отсюда не видно ничего. Ладно, пойдемте к своему дому. А можно, кстати, вот сюда, на крышу дома своего залезть, наверное. Нет, не могу. Давай, залазь. Есть, отлично, залез. Все, вот такая вот у нас ферма, друзья, с вами. Все, у нас очень много с вами теперь будет денег. Нам нужно только выращивать, получается, курей, еды. И мы с вами будем, ну, просто крутые фермеры. Все, ребят, с вами был Максим, Funny Games TV. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. Ставьте лайки, кому понравилось. Подписывайтесь на канал, те, кто не подписался. И оставляйте обязательно свои пожелания и комментарии. Спасибо, друзья. Всем пока.